22 марта. Автомобиль Hyundai Tucson 2008 года. Появились стуки. Стук вчера появился в передней подвеске. Сегодня после осмотра была найдена причина, установлена. Вот, произошел отрыв крепления тяги стабилизатора. Вот. Стук, конечно, мерзкий, ужасный. Вообще, я не знаю. Будем пытаться ремонтировать. Попробуем без снятия. Ну, получится, не получится, не знаю. То снимать придется подрамник.